Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Сегодня у нас тема расклада «Стучит, гремит, на пороге стоит, двери откроет, сердце успокоит». Давайте посмотрим события, так скажем, самого ближайшего будущего в вашей жизни. Два варианта будет сегодня, две позиции. Зеленый камушек, либо Таро иллюминатов, и сиреневый камушек, либо Таро арканом. Вот как вам нравится, да, по рубашке колоды вы выбираете, либо по камушкам, либо смотрите весь расклад полностью, да, что я всегда советую, рекомендую. Не столь важно, да, важно, что вы попали на это видео, а значит, вы получите информацию, которую вам необходимо сегодня услышать. Пусть даже если это будет маленькая фраза, произнесенная мной, но она как бы ворвется в ваше сердце, душу, в вашу голову, в ваши мысли и поймет, даст вам понять, вернее, да, как вам действовать в той или иной ситуации, например, да. Ну что ж, начнем. Зеленый, сиреневый, начинаем. Хочу поблагодарить всех за лайки, за комментарии, за подписки на мой канал. И большое вам за это спасибо. И начинаем. Зеленый камушек, Таро иллюминатов. Стучит, гремит, на пороге стоит, двери откроет, сердце успокоит. Давно не делала данный расклад, прям даже сама соскучилась. Вдруг неожиданно вспомнила о нем. Думаю, надо сделать. Так, думайте о себе, любимой. И давайте посмотрим, что стучит, да, в вашу дверь. Что стучит. Тут скорее кто? Мужчина с дороги. Что-то мужчина с дороги какой-то потрепанный, я вам так хочу сказать. Не знаю, что-то он как-то вот либо приболевший, либо, не знаю, костюмчик помятый, да? Ну вот какой-то потрепанный у меня здесь мужчинка. Ждите в гости короля жезлов, да? Мужчина с дороги. Мужчина, которым, может быть, скучали, может быть, которого вспоминали. Но четко здесь показывают карты, что мужчина соскучился. Мужчина соскучился, но он с каким-то вот обманом. С чем связан обман? Обман уходит корнями в прошлое. Да? И он... Он может касаться его статуса. Может быть, это женатый человек, а вам не рассказывает он об этом. Либо своих прошлых каких-то серьезных взаимоотношений. Либо отношений со своими близкими, родными. Да, вот. То есть это то, что уже есть, присутствует, да, в его жизни. И он это, может быть, как-то скрывает, но не из-за того, что там хочет вас обмануть, да, а скрывает ввиду каких-то определенных обстоятельств, которые, ну, так скажем, угнетают его, да, либо испортят его статус в ваших глазах, да, но вот что-то такое здесь выходит. Что-то ты такой меня потрепанный, это я не помню. Потрепанный семьей, жизнью.
Здесь, может быть, мужчина развелся, уходит, да, от семьи и идет к вам, вот так вот. Либо человек, который уехал, да, от родных и близких людей на какое-то далекое расстояние, долго ехал, может, дороги, да, а дорога потрепала. Ну вот здесь может быть связано с переездом данного мужчины в другой город, в другую страну, поэтому, да, вот это вот как бы неопределенность с будущим, да, связана, и она его как бы немножечко так тревожит, я бы так, наверное, сказала. Ну, вот такой вот мужчина стучит, да. Давайте посмотрим, что гремит. Что гремит, то есть то, что вас будет тревожить в ближайшее время. Вас будет тревожить. Здесь какой-то конфликт, девчонки. Конфликт. Если вы это королева Пентаклей, да, то ваш конфликт с королем кубков, а либо конфликт короля кубков с королевой мечей, да, и вы, ой, королева Пентаклей, простите, и вы там имеете какое-то отношение, да, к этому, ко всему. Разговор, который пришел в тупик, но все поссорились, и каждый взял паузу, потому что не хочет, да, идти на поклон, так как у каждого есть чувство собственного достоинства, здесь гордость, которая не позволяет людям снова, так скажем, да, помириться, сойтись. Но вот какая-то такая здесь идет история. Это то, что вас будет тревожить. Либо это их ссора, либо ваша совместная ссора, либо, если это вы, ссора с ним, да. Все понятно здесь. Смотрим дальше. На пороге стоит. Какое событие на пороге стоит? Здесь идут переживания по поводу вашего заработка. Переживания по поводу вашего заработка. Но они беспочвенны. Почему? Потому что у вас здесь будет встреча с некой королевой кубков, которая вам предложит что-то такое, знаете ли, как, может быть, это одноразовая какая-то акция, какое-то дело достаточно материально обеспеченное, да, вот то, за что вы возьметесь. Может быть, это какой-то одноразовый заказ, если вы там работаете, да, по там, сдельной оплаты труда. Здесь через какую-то даму, через женщину к вам приходят деньги, да. Сначала идут переживания по поводу заработка, по поводу каких-то материальных ценностей относительно работы вашей, да, все-таки это. Ну, вот через эту женщину, где вы возьметесь за дело, материально выгодное, давайте так его назовем, вы получите деньги, результат и будете довольны. Вот так, да, ваше желание исполнится. Может быть, вы переживаете, что у кого-то сейчас нет работы, да, вы находитесь в поиске работы. Тогда через встречу с женщиной она вам предложит какую-то работу или подскажет, да, куда вам пойти работать. Ну вот, да, и ваше желание осуществится в плане материального характера. И так тоже может быть. Так, дверь откроет, да? Что же дверь откроет? Какое событие? Победы над какими-то трудностями, трудности, которые затянулись, подзатянулись, могли длиться годами, да? Либо вы на себя что-то взвалили и тащили все это время. Вот победа произойдет, обновление. Здесь дама младше вас по возрасту еще, мне показывает по картам.
может быть, рисковато, странный язычок, либо рисковато, знаете ли, так в своих высказываниях, да, может неосторожно как-то вот объясняться, выражаться, вам здесь от нее, ну вот, скорее всего, от нее поступит некое предложение дороги, совместной поездки, совместной дороги. И поездка пройдет на ура. Но там опять-таки нужно будет приложить какие-то усилия. Либо к тому, чтобы поехать, да, может быть, какие-то препятствия возникнут, препоны, да, либо дорога может относиться к работе, к каким-то вопросам. Вот с чего мы, как говорится, начали, да. Во что вы ввязались, и это может длиться годами, да, как я сказала. Ситуация разрешится, здесь у вас идет счастье, радость, да, и все вытекающие отсюда последствия. Ну, вот такая вот идет история. Так, а что же сердце успокоит? Давайте посмотрим, что сердце успокоит. Король. Мужчина, ваше сердце успокаивает. Ну, почему-то мужчина находится на любовном выборе. Ага, находился на любовном выборе. Мужчина вам знакомый, это не новое лицо в вашей жизни. Были уже и обиды на него, и есть и страхи, и сомнения по поводу отношений с этим человеком. Это явно любовный король в вашу жизнь входит. Либо смотрите, человек, который наконец-то определился, да, вот мужчина, который, может быть, был в других отношениях, состоял в других отношениях, но там точно знаете, что все закончилось, завершилось, да, как говорится, баста. И мужчина снова с вами здесь. Страстные такие взаимоотношения вас с ним точно ждут. То есть вот этот человек успокоит ваше сердце. Хочется спросить, надолго ли, да? Но все-таки достаточно настойчив мужчина будет в своих проявлениях. Человек, который берет ситуацию под свой контроль, да, отношения под свой контроль, как-то неожиданно может проявляться, неожиданно, так скажем, действовать в отношении вас, да. Ну, здесь любовь, отношения и все вытекающие отсюда обстоятельства. Вы знаете ли, если это чужой женатый мужчина, то здесь явно следует развод, да, и ваше совместное, я бы даже сказала, проживание, потому что мужчина мнит себя императором при вас, да, а не при другом. Отношения с этим человеком, и он вас как бы успокаивает. Ваше сердце успокоится королем мечей. Ну что ж, вот такой у нас получился первый вариант. Спасибо, что посмотрели. Пишите, насколько чувствуете резонанс, да, с вами сегодня. Уже чувствуете, ну, вообще, да, как бы, когда события уже начнут происходить, то уже обязательно пишите, да. Отклик мне всегда важен очень, и за это для вас низкий поклон от меня. Я же начинаю с сиреневый камушек. Второй вариант, смотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим. Итак, стучит. Что же стучится уже в вашу дверь? Какое событие? Угу. Ну, здесь какие-то две дороги вам предстоит. Дорога относится, да, как бы первая дорога, она связана с императрицей. Это может быть ваша мама, бабушка,
Может быть, для кого-то это начальница, хотя мне показывает все равно больше похоже на родственную какую-то душу. И эта дорога носит какой-то материальный аспект, материальный интерес. И вторая дорога, она связана с мужчиной. Либо мужчина младше вас по возрасту, либо это новый человек в вашей жизни, да, какой-то вот новый мужчина. И дорога уже имеет более такой, знаете, романтический характер. В общем, стучится в вашу дверь две дорожки вот с этими людьми. Будет какая-то задержка в дороге, да, с этим человеком, но мужчина исправит ситуацию, да, как-то приложит усилия для того, чтобы поездка ваша совместная состоялась, встреча произошла. Вот такой еще момент. Так, гремит, то есть то, что вас будет тревожить в ближайшее время, да? Давайте посмотрим. Ваши материальные моменты, ваша статусность. Здесь мне показывает по картам ваше признание, да, каких-то заслуг, статусности. Может быть, кто-то работает в интернете, да, тогда это так, либо в другом городе, в другой стране, перед иностранцами еще может вот так показывать карты. Всеобщая какая-то слава, успех, статусность перед другими людьми и желание удержать свои позиции, да, вот именно касаемо все-таки материальных каких-то вопросов, заслуг, да, рабочих каких-то интересов, да, вашего профессионального такого вот роста, да. Вот это вот вас будет тревожить, но мне показывает карта тревога, она напрасна. Все у вас здесь будет хорошо. Так. На пороге стоит. Какое событие на пороге стоит? Ой, простите. Давайте посмотрим. Так. Ух, 3 короля. У меня выходит 3 короля. На пороге стоит. Не ждите действий от короля Пентаклей, да. Знайте, что король кубков по вам скучает. Мужчина мне здесь показывает одинокий. Либо одиночится, да, из-за того, что вас нет рядом. И король мечей, человек где-то в отдалении от вас. Явно мужчина из прошлого, то есть вам знакомый. Ну, вот знаете ли, тоже вспоминает о вас. На пороге стоят 3 короля. Все-таки что вас ждет с Пентаклевым? Нет, от Пентаклевого не ждите действий, да, здесь мне показывают карты, вас больше будет радовать другие мужчины, нежели этот. Этот все как-то прям совсем закрылся, и даже не стоит переживать. Мужчина, который тешит себя своим жезлом, да, то есть общается с другими женщинами на фривольной, так скажем, тему, флиртует там и так далее, поэтому переживать за него даже не стоит. С королем кубков. Здесь мужчина, который возвращается либо в отношения с вами, да, либо в отношении с другой женщиной. Вам уже здесь будет виднее, да. Но то, что мужчина одинокий, скучает, он возвращается в отношения с какой-то барышней, с которой он был до этих пор, да. Вот, ну, что-то такое здесь. Так, король мечей. Смотрим. Ну, этот человек очень много имеет тайн, скрывает от вас очень много, может быть, даже то, что он в браке, вполне возможно, да, либо какую-то ситуацию
связанное с его недвижимостью еще вот так вот. Ну, он на выборе, да, ждите от него какой-то переписки, общения, воспоминаний каких-то, да, совместных. Но толку от него здесь как-то тоже не особо много. Вот так. Смотрим дальше, что двери откроет, да, двери откроет. Какое событие двери откроет. Очень радостная, счастливая поездка. Дорога. Она может быть с родственниками, к родственникам. Дальняя дорога здесь у меня выходит. Дальняя дорога, из-за которой почему-то переживалась. Может быть, любовная дорога, да, с одним из этих королей. Но в любом случае здесь поездка, за которую переживаете, что может не состояться, что не будет, что будет какой-то подвох, и все пойдет не так. А хочу сказать, дорога состоится. Дорога имеет такой достаточно дальний характер. И дорога та, о которой мечталось. Но так или иначе вам придется пойти на какую-то хитрость, на какие-то уловки, да, для того, чтобы она все-таки состоялась. Тогда ваши переживания все сойдут на нет. Дорога может, конечно, опять повторюсь, носить некий любовный характер. Из-за этого идут волнения сердечного характера. Ну, вот так вот. Дорога может относиться, да, к вашей, например, если вы замужем в супружеской паре. У всех по-разному, поэтому, да, либо к вашим близким, родным родственникам. У всех по-разному, не буду, да, копаться, раскрывать. Так, чем сердце успокоится, давайте посмотрим. Чем сердце успокоится. Так. Сердце ваше успокаивается тем, что вы перестанете общаться с какой-то королевой жезлов. То есть для себя вы решите, что ситуация с этой барышней, да, взаимоотношения с этой барышней, может быть, какие-то деловые вопросы, разговоры, переговоры. Но здесь больше она вам идет как бы по делам, да, нежели это ваша родственница. Скорее это, ну, подругой тоже можно назвать, но вряд ли, да, в большей степени здесь какой-то такой вот рабочий момент. То есть, может быть, до сих пор эта ситуация была в подвешенном состоянии, да, и вы не знали, как вам быть в отношениях с этой дамой. В итоге вы закроетесь от этой барышни, перестанете с ней общаться, либо она сама проявит инициативу. Но вам это во благо, хочу сказать. Вы будете довольны и счастливы почему-то. Ну вот так вот, да. То есть в прошлом прилагалось очень много усилий на взаимоотношения с этой дамой. Но все как-то пошло через пень-колоду, да. Все пошло не так. И в итоге вообще все закончится, завершится, и вы будете счастливы. Будете почему-то довольны собой. Ваше сердце вот успокаивается вот этим вот моментом, что какое-то третье, а может быть третье лицо в вашей жизни, да, в ваших отношениях, может быть личностного тоже характера, наконец-то перестанет фигурировать, и это вас очень сильно порадует. Но вот такая вот пришла информация. Вот такой вот у нас с вами получился расклад. С кого-то карты считали 100%, расклад будет для вас как личный, напишите с кого. Я, конечно же, всем желаю счастья, всех благ, всего самого хорошего, чтобы все мои хорошие предсказания сбылись и плохие обошли вас стороной. До новых встреч на моем канале. Пока-пока.